Я не просил выйти из машины. Я просто вышел размять ноги. Это ведь не преступление? Ваша лицензия и регистрация. Я что, черт возьми, нарушил закон? Что вы делаете? Где пистолет? Какой пистолет? Я законопослушный гражданин. Дайте мне лицензию и регистрацию. Да, сэр. Проклятие, узкие джинсы. Он всегда берет его с собой. Кто с вами в машине, мистер Ллойд? Черт. Они мои женщины. Двоеженство незаконно. Я потому и не женюсь. Соблюдая закон. Простите, офицер. Мэм, пожалуйста, вернитесь в машину. Сядь в машину. Мэм. Видите ли, моя машина врезалась. У него пистолет. Стоять! Я из департамента полиции Чикаго. Этот человек преступник. Она врет! У меня лицензия на пистолет! Не двигаться!